Привет. Здорово. Как дела? Как настроение? Да прекрасно, прекрасно. Стреляют тут иногда. А так, а так, в общем, ничего. Говоришь прекрасно, но такие слова нас улыбкой говорить, а ты какой-то серьезный. Так стреляют у, у нас, стреляют. Я вот э, наблюдаю, так сказать, за воздушной обстановкой в городе. Где у вас? Ну, город герой Белгород, а ты сам-то откуда? Белгород, город Ижевск. Ну, понятно. Город, так сказать, где левша блоху под Правильно? Или то Тула была? Ну, кто как говорит. Или то, то Тула была? Говорит, я не знаю. А я ты сам-то оружейных дел мастер? Нет, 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 не довелось. Там без меня, слушай, хватает рукастых. Так как ты Только, я... Скорее всего, не те. Не из того места, да? Ну да, скорее всего, пониже не положено. А ты сам-то в какой э, области специалист? Я даже и не знаю, как вот тебе объяснить. Боюсь, Выжевской. Железяки у меня, железяки. Стройматериалы. А, стройматериалы. Ну, нам надо фортификационное да, сооружение да. строить здесь, на Белгородчине. А тут 10 миллиардов бухали. А люди все кричат, все недовольны. Ну, значит, кто то хорошо, блин, значит, бухал. Это не Нужное я. Место. Это не я, я тогда обедал. Точно не я ты. Я обедал. Да я вижу, если бы это был ты, ты бы улыбался больше. Да, сто процентов. Ну мне не досталось, да понимаешь? Все вот это, я пока пошел это пообедать, нет. все распилили без меня, гады. О как! Негодяи, негодяйские. Не говори. Я же надо, блин. Я возвращаюсь, а они мне говорят: все украдено до нас. Ах, какая неудача Неудача. Как, какая? Ну бывает, ну что, Ах, надо какая дальше жить Не везуха, нет ни голоса, ни слуха Бывает и такое, да Ну что, надо позитив искать, мне все равно Ну вот я нашел тебя, тебе сколько лет? Мне 55 Пока еще Ну то есть ты еще призывного возраста, в принципе, да? Полный рост Ну, на СВО ходил? На СВО? Так не приглашают что-то, слушай. А сам. Даже. Инициативу проявить. А ты что, вот у тебя рядом, ты хоть ходил сам? Ну, конечно, куда же мне? Я же в Белгороде, у меня тут особого выбора-то не было. И что? Ничего, сходил. Не понравилось. Не знаю даже. А Белгород это Украина, да, сейчас? Или... О, батенька, я смотрю, ты не наш человек. Так. Что ж ты родину по частям-то распродаешь? Что ж ты родину по частям а распродаешь? Крымчи. Слушай, ну ка, скажи а Крымчи? А ну ка загляни в Конституцию Российской Федерации. Что у тебя за вопросы такие? Отрицание принадлежности Крыма Российской Федерации, посягательство на территориальную целостность. Да ты ладно, Крым, который мы отобрали, так ты и Белгород отдаешь им. Ой, не наш человек, не наш. Кого отобрали? В смысле, как Крым ты отобрали? У кого отобрали? Ну, у врагов, у бандеровцев. А у тебя какие враги? Интересно, интересно. У меня интересно. врагов нет, у меня может, одни друзья. Может, у тебя, может быть, у тебя в Москве, а ну-ка, раскалывайся, давно работаешь на вражескую разведку. Что тебе рассказать? Когда, я, блин, открытая по мне же как, видно. Когда, да, ты, ты да, да, знаешь? да. А ну, рассказывай, когда, при каких обстоятельствах был завербован, когда вступил я в сговор с Я тебе адрес вузский, я тебе прямо, знаешь, блин, все, по пунктам все распишу и отправлю тебе. Давай, хорошо? давай, записывай. Вот Ули... я... Улица Губкина 1, город Белгород. Смотри, вот хохлопарыши, они всегда, блядь, продажные были, да? Ну вот по сути своей. Да, тут, тут с тобой а, не поспоришь. Вот, даже, смотри, вот смотрю на тебя, и, и ты вот, согласен парень. абсолютно, да. Согласен? Ну, конечно, а как с тобой? А. Как с тобой можно поспорить? Мне бы еще было интересно, вот чтобы и ты рассказал нет. мне бы еще было интересно, как бы ты, э, как, чтобы ты рассказал, как ты с этими людьми вступил а. в сговор и почему родину продаешь. Почему ты распродаешь по частям? По частям распродаешь нашу родину Крым, Белгород. Почему ты их отдаешь? Врагу? Вот смотри, сколько обиды в тебе сидит. Вот не дали тебе урвать, да? Во-первых, ты меньше у да стал. Перестань, ты на, на да всех, перестань да? ты на меня. Я же преступления не совершал, ну, видишь? А не украл, можешь, не дали, дружище, дружище, не дали, не дали вот... мне урвать. И ладно, а ты-то родину продал. Так... Что понимаешь? Надо? Ты всех сейчас взъелся, понимаешь? Может вот ты, почему ты продаешь? Может, ты, может ты иноагент? Не прибивай меня. Может, ты иноагент? Может быть. Ты может зарегистрировался быть. как иноагент? Конечно, как иноагент, да. Обязательно зарегистрируйся. Лучше добровольно, да, честно. Это надо Лучше добровольно. Да. Конечно. Признавай свою вину, меру, степень, глубину. А ты как больше любишь, в глубину или... Так как я люблю, я разберусь. Я про тебя переживаю, чтобы до конца твоих дней... А точно разберешься. Конечно, чтобы вот здесь до конца смотри, твоих сколько в тебе злости. Про себя я разберусь вот, обязательно. Тебе не, дали? не перебивай меня. Нет, Я, а я а твоей душе о твоем будущем беспокоюсь. А оно, а -а -а. мне кажется, весьма туманным нет, и нет. неопределенным. Давай разберемся сначала в твоем... Нет, с моим будущим ты мне все понятно. Мне понятно. Украсть я не успел, но и Бог бы с ним. Нет, там уже Зато все я раз... родину не продал. А ты, я смотрю, раздаешь по частям. Ты, ты уже, блин, сто раз продал свою блин, хохляндию. Понимаешь? Не не понимаю. Не довелось. Ну как это не понимаешь? Ну не довелось, понимаешь? Ну как это не продал? Ну как продал, только наоборот. Я тебе сейчас говорю. Что ж ты пытаешься переключиться? Что же ты. Так я так и живу в Белгороде. Я родился в Белгороде. Вот какая беда-то. Знаковыка какая. Ну, как мама меня так родила, понимаешь? Да, да, да. Так что, будем признаваться? Колоться будем или, или как? А, конечно, я же тебе признался. Это вот ты хорошо, все. это ты хорошо. Что? Еще это, это, это ты правильно, это ты стал на путь исправления, это я приветствую всемирно. Да, да. Я смотрю, ты остановился да, на я, светофоре. я всегда, у меня открытая душа, особенно вот для таких, как ты. Это прекрасно, это прекрасно. Значит, да, значит, будем, писать, щуп, значит будем писать явку с повинной, согласен? Конечно надо писать. А потом с чистой, Но совестью, вот... с чистой совестью и контракт их подпишем со мной, правда же? С тобой? С тобой не. Ну как ты же ты ж нет? У тебя... <laughs> да <laughs> я ж тебе только, только что тебе сказал, спричь, что мне ничего не дали, и ничего не досталось. Ты говоришь продажный. Ты только что продал Белгород. Подожди, ну не перебивай, я тебя не перебивал. Как не перебивал? Ты только что Белгород продал. А не, я, я просто... А продажный я. Но у тебя совесть вообще есть? А, конечно. Ты а, продал что? Белгород, а продажный я. Ты нормальный? Я продал Белгород? Конечно. С чего это я... Ты а, сейчас я сказал, сказал спешу, что Белгород это Украина. Я у тебя спросил. Ты не сказал, Чё, что говорю? Белгород это Украина. Хохлопарыши в Белгороде. Что, говорю, Белгород уже Украина, что ли? Ты такого не сказал, ты спросил, Белгород то Украина. Я это значит, у тебя возникли ты сомнения в территориальной украина. целостности. Украина, да какая разница? Тут ты цепляешься. У нас, у нас на посольстве по написано украина". украина. У нас Понимаете? на посольстве написано нет. Украина. Нет, нет, да. нет, нет это да. Украина. Да. Правда, Смотри, как украина. Путин говорит. Да. Ты Путину не веришь? Ты и Путина не любишь, я смотрю. Конечно, да? нет. Но насчет Украины, он ошибается. Это просто, знаешь, как лопарышей, чтобы не обидеть. Он говорит Украина. Понимаешь? Ты знаешь, ты знаешь, я, а? я, я, Он, в принципе, я, скажу. я, в принципе, с тобой абсолютно согласен. Супай, Путин, я вот Путин, вот это... Путин очень сомнителен. Я, в принципе, с тобой согласен. Он как не скажет что-нибудь, вечно что-то не туда. Тут, тут ты прав, пожалуй. Но да. это же президент сия России, понимаешь? Надо же как-то считаться с этим. Великой, великой Россией. Великая, великая, да, великой. Великая. Вот смотри, специально для таких как ты, я вот показываю. Вот здесь. Давай покажи мне. Покажи. Написано и ударение стоит. Ага, а, ага. Да, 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 да. Видишь там ударение? Как да, вирус, вижу, вижу. Адаль. Где родился? В Украина. Скажи, Адаль где а? родился? А? Даль где родился? Родился по-моему он. Хай. Вот честно скажу. В Украине, представляешь? Ну, И составил словарь ну, русского языка. Может, что-то в России ну, давай, было некому. Давай давай я посмотрю, где он. По-моему, он даже не на Украине он родился. Да, да. ты что? Сейчас да, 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 давай сейчас просим, спросим. Давай. Ну даже если украинец говорит, что Украина правильно писать. Ну чего ж тут, неужели? Так я ж не спорю. Тогда было действительно ну, правильно вот. так говорить. А сейчас по-другому. Знаешь, когда он писал нет, этот словарь. Нет. Как никакой, -другому. никакой России не было, понимаешь в чем дело? Да ее и сейчас-то нет. Вот где беда. Да ты перестань. Как это нет? Да ну как скоро не было и не будет. Ты понимаешь уже. в чем дело? Вот ты Бурятия понимаешь? есть, Татарстан есть, э, везде все есть. Э, где родился э, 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 республики разные разных народов. России нет. России нет? Нет. Ничего себе, оказывается, России нет. Ну, конечно, нет. Где у вас, где я у вас российская чита, республика? Чисто из-за продаж. Где у вас российская республика? Украины, так, она есть, Украина. Может, ее и не было, где но она есть. Даль? Где родился Даль? Вдали, наверное. В наверное, да. Так что, где Россия? Сейчас. Где Татарстан, я знаю. Дагестан, где знаю. Чечня, где знаю. Ну, а Россия-то где? Неудачно как, да? Зашел. Ну да, в принципе, да, на Украине. Ну тогда можно на, как бы, Екатеринославской области. Uh -huh. Представляешь, представляешь, как оно. А, а. Слов, а словарь не нашлось русского человека, чтобы написать словарь русского языка. Пришлось украинца на да небо. Да нет, он украинец был. Украинцев-то не было. Васян. Нет, Луганск тогда. Так а дело в том, что русских-то, если украинцев не было, то они есть. А вот русских как не было, так и нет. Вот в чем разница. Не сформировалась российская нация, русская нация. Не сформировалась. Вот не повезло. В чем тут нация? А, нация ни при Российский чем. Российский да. народ, понимаешь? Так Вы подожди, российский а или русский? А украинцы подожди, это продаж, подожди, они всегда. Подожди, были. Подожди, подожди, российский? Понимаешь? Российский или русский? Да. Что, да? Русский и российский. Какая разница? Можно? Ну, какая разни? Можно, гонором, можно какая, да. какая разница между гонором и гонореей? Ну никакой, наверное. Так и между Россией и Русью. Такая же разница. Понимаешь? Как между гонором и гонореей? Смотри, как оно, Как обернулось. Никакой разницы. Ну, подожди, подожди. Ну, вот вы всегда по продажности. Да ты уже говорил. Давай по продажности поговорим. Я сейчас тебе про подарок. Не перебивай меня. Не надо перебивать, бессмысленно. Давай про продажность поговорим. Вот, например, генерал армии Андрей Андреевич Власов. Он, наверное, тоже украинец был, да? Ну, как оно? Нет? Украинец. Но где он формировал свою армию, скажи мне, пожалуйста. В Подмосковье. Вторая ударная, армия, 50, была, 50, вторая 50, ударная 50. армия была сформирована под Москвой. Ну вот не московский военный округ, а тогда. А сколько у него процентов ну, было украинцев ни, в армии? Ни одного. Больше 70% у ага. него были выходцами из Украины. А как так сложилось, что украинцев не существует и никогда не существовало, а у армии Власова 70% было украинцев. Ну как же так произошло-то? Русские. Что же случилось? Нас же ж нет. Не, не немцев боялись в основном, а полицеев именно украинцев. Это правильно. Это, и очень, правильно. это, они делают, это очень правильно. Что они это очень правильно. Это очень правильно. Я с тобой я абсолютно даже, согласен. А? Немцев бояться не стоило. Надо было бояться нас. И вы сейчас и продолжаете нас бояться. И это очень правильно. Кстати, меня это очень напрягает. И э, на самом деле э, ставят передо мной кучу э, трудно разрешимых вопросов. Вы начали понимать, что нас следует бояться и стали бояться. Это, конечно, может спасти Российскую Федерацию, что очень маловероятно. Все равно так или иначе Российская Федерация, как любая империя, придет к своему концу. А почему ты меня не слушаешь? Ты считаешь, что меня можно прибивать? Так, спецбук, что ли? Нет, я тебя слышу прекрасно. Ты со мной просто одновременно, если слушаешь, а что ты ты мной просто... Я... потому что я тебе рассказываю. Ты задал вопрос, я тебе даю на него ответ. Если тебе не нравятся мои ответы, я ничего с этим поделать не могу. Я тебе просто рассказываю, что если украинцев не существует, то как в армии Власова, может быть, их 70%. У тебя когнитивный диссонанс в голове не возникает. Или у тебя там такие железки, такие же, как в руках, а? А вот русских, в русских на самом деле не существовало, пока Иосиф Виссарионович Сталин, Иосиф Виссарионович, блин, у меня завис немножко, подожди. Пока Иосиф Виссарионович Сталин не назвал вас русскими. Ведь даже Ленин себя великороссом называл. Да там же, где и русские. А где были русские? А где были русские? Государственности никогда не было. Вы только Она у нас есть. У тебя когнитивный диссонанс не возникает. Она у нас есть. Обратно в Россию. У нас есть государственность, дурачок. А ты себя показываешь? А ты себя показываешь, не а ты себе показываешь, что не нас не будет. Ну так вот у тебя государство а, у нас не будет, понимаешь? Вот вы мы нужны, вот вы без нас, мы себе нужны. Нас вы не без нас не перебивай меня, убыл, не перебивай меня. Слушай меня внимательно. Пока, пока Украинцы, пока украинцы защищали ваш вшивый Советский Союз, который вы создали, кровью своей, через свои земли пропуская Орду. Она сначала прошла немецкая по украинской земле, кровью залила, а потом ваша красная орда в обратную сторону пошла, кровью залила. А государственности я тебя лишу лично. Лично и вот эта цепочка, которая у тебя на шее висит, будет пристегана так к стеночке и колышкам металлическим, с которым ты работаешь каждый день, вбито, понимаешь? Вбито очень прочно. Или другой вариант, чтобы ты поменьше гавкал, я на тебе еще намордник могу надеть. По поводу государственности России, посмотри, что за твоей спиной находится, просто срань, срань, ты живешь в говне, и ты пытаешься кому-то рассказать о продажности, ты э, представитель народа, более миллиона представителей которого служили в гитлеровской армии, рассказываешь мне о продажности, Степан Андреевич Бандера по сравнению с тобой святой, ну чтобы он хотя бы человек, а ты нет». Как интересно ты галкаешь. Как ты интересно галкаешь. Сейчас мы тебе поможем. Очень интересно. Ничего не понятно, но очень интересно. Ничего непонятно, но очень интересно. Да вообще разорвет нахер. Ты жалок, русский. Ты просто жалок, ты это понимаешь? Ты представитель народа. Ты представитель народа который предавал всегда, который пытался обгадить жизнь всем, кто вокруг находится. Ты представитель народа, который не имеет ни своей истории, ни своего языка, ни своей земли. Не своей земли. А что ж ты, что ж ты, что ж ты на личность это перешел? Ты посмотри на свою рожу, ты же дегенерат. Конечно, я не виноват, конечно, я не виноват. Это ты виноват, это ты виноват. Это ты пришел на мою землю с войной. И ты за это будешь отвечать. И дети твои будут отвечать. И дети их детей будут отвечать. Вы будете ползать на коленях и просить прощения. Ты будешь ползать на коленях. У тебя от пьянки глаза желтые, понимаешь, дегенерат. Понимаешь? Ты же просто дегенерат. Засим наш торжественный вечер объявляется закрытым. Жаль, что ты никуда не вмазался на своей машинке. Иди-то за кораблем.